Пане губернатор проводит. Явное нарушение строительства норм. Там это Да. Все погасили, полностью У нас еще есть повреждения, особенно на У нас 171 участков сейчас по Одесской области по э, состоянием на два часа тому назад. Я думаю, что это быстро меняется, наверное, сейчас меньше, где э, было обесточено. Э, по сравнению с январем, когда это было. Тогда было хуже. То есть сейчас не так, не так плохо, как в январе, но у нас проблема, что у нас завтра добавляется э, снег здесь и, э, и может быть, э, опять снова ураган. Надо, я думаю, предусмотреть нам э, на такие ситуации э, на уровне Центрального правительства дополнитель, дополнительные силы, чтобы те районы бедствия можно было бы быстро перебросить. И, конечно, вся инфраструктура устарела. Когда приватизировали углы надо было Заложить им, что надо было заменить все провода, все столбы, вообще все линии. Да просто они приватизировались, все, что было в советское время. А где улучшение, где модернизация? Главное, чтобы сейчас улучшения не было по погоде, а так мы будем продолжать работать в этом штабе. Но в любом случае мы готовы, и то, все, что в этой, при этих ограниченных ресурсах можно сделать. С болеем, не покидайте детскую. Уважаемый Михаил Николаевич, уважаемые присутствующие. Решить доложить. Главным управлением государственной службы чрезвычайной ситуации Украины в Одесской области проведена следующая работа. Весь личный состав на этот период был приведен на усиленный вариант населения службы, организована круглосуточная работа оперативных групп. Информация о штормовом предупреждении доведена до населения местных органов власти, служб гражданской защиты и аварийных служб города и области. В главном управлении организована работа штаба, которая осуществляет координацию действий и взаимодействия с органами местной власти, службами и ведомствами, которые привлекаются к ликвидации последствий аварии. Приведена в готовность боевая резервная техника, насосное оборудование, автономные источники питания и освещения. Освещается, осуществляется постоянный мониторинг обстановки, которая сложилась для немедленного принятия решения отключения силы средств. Более 200 единиц автотранспортных средств оказалось заблокированы в районе Пересыпского моста и прилегающих улиц. Подразделениями Государственной службы чрезвычайной ситуации, Министерства обороны, Национальной полиции, Национальной гвардии все транспортные средства эвакуированы. На следующий момент дорога является проездной лишь для транспорта повышенной проходимости по причине подтопления дороги в связи с демонтажом волнорезов, которые защищают береговую территорию от волн при штормовом ветре, а также нерабочего состояния сливных желобов и двух насосных подстанций. Я не знаю, кто, но кто-то демонтировал эти волнорезы, и ветер был с моря, и море захлестывает на дорогу, и воду, как можно убрать с моря воду? Плюс ко всему два насосных, две насосные станции отключены от электроэнергии, они находятся в воде, их подключить сейчас невозможно, потому что они в воде находятся.